Сейчас ходила с Чарликом в ветеринарку, у него, в общем, проблемы с кожей, но, в общем, проблемы, как обычно, в целом. У него всегда куча проблем. И мне так нравится, что испанцы такие все, ну, открытые, простые, добрые, они по-человечески тебя понимают, когда речь заходит там о каких-то дорогих лекарствах. Они понимают, что ты как бы хочешь заботиться о своей собаке, но типа все стоит супер дорого. И, короче, в прошлый раз наша ветеринарша говорит, ему бы еще нужен, ну, специальный шампунь, так как у него проблемы с кожей, помимо таблеток. Типа, это как рекомендация, не обязательно, но было бы супер, типа. Я такая, ну, у меня есть дома хлоргексидин, так что я, типа, обойдусь этим, ну, помажу. Она такая, окей. Ушла что-то, возвращается и говорит, вот у меня здесь есть шампунь, который, типа, просрочился месяц назад. По закону я его не могу продать, но если хочешь, типа, я могу просто его отдать тебе просто так. Я такая, конечно. И она говорит просто, типа, если, ну, у тебя не будет претензий потом, конечно, как я снимаю, надо все такое громкое, чтобы было, и там стройка. Ой, дома, короче, расскажу. Совершенно забыла вам рассказать о том, что испанцы очень добрые, очень классные, и они мне не берут деньги за визит, потому что я и так слишком много трачу денег у них, короче, покупаю таблетки. Сейчас уже дома целый час нахожусь, вспомнила, что когда приду домой, хотела попить кофе, потому что ушла сразу же после обеда и закончилось все молоко, поэтому сейчас приходится идти за молоком через дорогу. Yes, please. Годится. Hola. Gracias. Adiós. Чуть-чуть не хватило. Все хейтят эту крышечку, что она, видите, прикреплена. Но я обожаю это так удобно. Мне сейчас не нужно ничего, просто долить и закрыть. Все, крышка никуда не теряется. Она никуда не улетает, когда ты открываешь случайно. Никуда не падает. Лайк. Заняло меньше 2 минуточек. Ей, у меня будет кофе. Короче, обычно мы на выходные с Таней Женей ездим на пляж. Ну, как обычно, довольно часто летом. Вот. Но иногда, конечно же, у Тани с Женей свои существуют планы на выходные, а у нас машины нет. И я сейчас просмотрела опять все возможные пути на пляжи, ближайшие, на поездах и все такое. И особо смысла, короче, ну, нет. Типа, если на поезде можно ехать вдоль побережья туда, на Коста-Брау, в сторону Лорет-де-Мара, можно там до города Бланис доехать, вот, но там пляжи не сильно отличаются от барселонских на самом деле. В Барселоне мы не купаемся, потому что барселонские пляжи в этом году помечены черным флагом, наверное, и в прошлом году тоже были. Черный флаг от экологов, это значит, что вода загрязнена, в общем, и купаться там не стоит. Однако ж туристам, конечно же, все равно, пляжи полные, мы на самом деле еще ни разу летом, вот именно июль, август, ни разу не были даже просто посмотреть вот даже близко к пляжу. Надо будет как-то вообще сходить, посмотреть, как там обстановочка и всякое такое. Но, короче, суть в том, что пляж у нас на выходные обламывается, но у меня что-то какая-то такое настроение игривое сегодня, и я хочу каких-то
я хочу чего-нибудь интересного, я хочу адвенчер какой-нибудь, понимаете? И я просто посмотрела на карте вокруг и подумала, блин, а чё, здесь вообще так хорошо развито железнодорожное сообщение между вообще всеми городами и вообще туристическими всеми местами, просто идеально, ты можешь, без своей машины передвигаться, и оказывается, что до Жироны можно доехать на поезде всего за 8 евро и всего лишь за 1 час. Что? Вот. И поэтому, походу, мы завтра или послезавтра поедем в Жирону погулять. И кто не знал, Жирона использовалась для съемок «Игры престолов». Вот тогда. Так что посмотрим некоторые улочки. Вот, я что-то так вдохновилась этим. Мне так хочется. Правда, жара лютая, просто лютая. У нас еще вот в ближайшие дни, сегодня пятница, в ближайшие дни обещается вообще, типа, еще хуже жара. Короче, в Жирону мы завтра не поедем. Это просто какой-то трэш. 36 градусов. Ну, это капец. Добрейший вечерочек. У нас сегодня погода драматичная. Сгустились такие тучи, прямо к выходным обещают грозу, дожди. Но слабо, если честно, в это верится. Обычно в Барселоне никогда не сбывается, они просто проходят мимо. И вот в такой вот вечер, не жаркий, слава богу, мы решили выйти, побаловать себя, погулять. Да что ж такое? Вот решили выйти, побаловать себя, пойдем в мою любимую пиццерию. Я там праздновала день рождения, мне безумно понравилось. Хотели, конечно, в пиццерию, которая выиграла какие-то награды, типа лучшая пицца в Европе или что-то такое, но там нужно заранее, за несколько дней хотя бы бронировать ожидаемо. А мы собрались довольно спонтанно, поэтому сейчас пойдем вот в паркинг пиццу, пойдем пешком, прогуляемся, как раз проветримся, потому что из дома вообще давно не выходили из-за жары. И вот сейчас пока такая погода, ветерок, не так уж прям, чтоб душно, всего лишь 31 градус, короче, для прогулки приемлемая погода. Вот. Большинство испанцев проводят время вот так. Сидят вечером в каком-нибудь баре, пьют пиво. И все. Так, мы добрались. Сейчас будет открытие вот как раз. И вот такая очередь уже собралась. Мы вот вторые идем. Кайф. Здесь всегда надо заранее приходить. Сейчас будет вкусная пицца. Такое тут интересненькое помещение. Вот там готовят. Открытая кухня. Опять сюда же. Заказали розе, называется, вино. Просто рюмку какую-то принесли. Ладно, у нас тут хотя бы кола. Но, да, для вина, конечно, интересное решение. Нет, не очень. Самая вкусная пицца с прошутто приехала к нам. Запах просто не передать словами. О, долго ждать не пришлось. Их надо резать самим. Таня, извините, мы в кадре. Ладно, хоть хорошо режется. Сразу вроде у нас... Так было задумано. Вот так шумно здесь, когда полный зал. Кошмар. Все столики заняты. Мы выходим. Люди ждут. Вот, кстати, здесь. Мы сегодня отправляемся на пляж
Причем мы поедем в этот раз на самый далекий пляж, на котором мы только были. Ехать оттуда 2 часа на машине. Я не знаю точно пока что локацию. Мы выбираем между двумя, пока собираемся. Обычно мы едем на пляж рано утром, но сегодня так получилось, что мы едем во второй половине дня. Сейчас 1:30 дня, поэтому я вот выхожу с Чарликом погулять, потому что ему придется терпеть до позднего вечера. В общем, мы в итоге вернемся часам к 9 только домой, стопудово. Мы, короче, не успели пообедать дома. Никто. Поэтому по классике заезжаем по пути в Макдональдс. И тут просто столько народу. Суббота. Мы в каком-то месте, где собраны все эти аутлеты. Вот. Место с аутлетами. И из-за этого тут очень много народу. Сейчас как раз обеденное время. И, короче, вообще места нету на улице. Вот только получилось у нас сесть. Я нашла местечко, которое полностью засрано, но в тенечке. Или вот это. Вот лучше вот сюда. Все, отлично. Я нашла нормальное место в тенечке. Слава богу. Ох. Короче, такая вот ситуация. На улице сегодня не так жарко. Хотя сейчас 33 показывает, но такой ветерочек прям, ну, приятный очень. И сегодня Уф-индекс тоже не такой большой. Да, кайфово. Мы, конечно, поехали на пляж, просто едем, а впереди просто чернота. Черная туча. Вот в этом лесу я бы, конечно, жил. Да, красиво вообще. Вау. Да, ну слушай, вот бы... Спокойной жизни, да, это более чем. Мы, короче, доехали до городка Сатюна. Вот так здесь миленько, симпатичненько, красивенько. И что? Конечно же, здесь начинается ураган. На меня сейчас летят просто дождем ветки с сосен. Просто посмотрите, какой ураган. По соснам не видно. Гром и молния. Да надо, конечно, погуляем сейчас по Сатюне. Мы ехали сюда 2 часа, типа. Вот просто. Если хочешь приключений на свою жопу, просто выйдь из дома куда-нибудь далеко, желательно, после обеда. Все. Приключения гарантированы. Все нормальные люди собираются, вон с пляжа уходят. А мы только приехали. Нет, ну так-то у нас 31 градус, типа 5 вечера. И, ну, вроде как купаться самое то летом, нет? Красиво. Офигеть, просто нереально. Классно. Какой классный городок. Ну, даже плюс, что нет сильного солнца. Блин, это просто нереальной красоты бухта. Она вот такая маленькая. Туда вот можно подняться наверх. Все собирают вещи, уходят, мы только пришли. Блин, ну это правда безумно красивое место. Вау-вау-вау. Блин, пошел дождь. Прям дождь сильный. О май гад. Кажется, зонтик вот такой же у нас есть зонт, надо было брать. Зонтик надо было брать, ребята, да. Очень крупный, да. Капли вообще вот такие вот. И чё сейчас куда мы в машину? Просто никогда не было такого, чтобы в прогнозе не было дождя и пошел дождь. Скорее было наоборот. В прогнозе был дождь, но его никогда не было. И просто сейчас, пожалуйста. Просто жесть. Это просто смешно. Что, вы хотите в кафешку?
новые винты. Так, я решила пока дождь, потому что я все равно хотела потрогать водичку безумно. Потому что мы на море не были уже давно. Да, ну это, конечно, полный провал. Я в шоке. Вон там собачка купается. Хорошая такая. О, ну слушайте, нормально. Она не холодная. Купаться было бы вообще кайф, особенно в солнышко. Но здесь, кстати, галька такая. Без тапочек вообще было бы не прикольно. Ой, ну вода теплая. Красиво. Там парочка. Романтика. Короче, мы все-таки решили присесть, потому что, ну, некоторые люди купаются. Резинку в машине. И в общем, мы решили покупаться. Я безумно хочу купаться, я потрогала воду, и она теплая, поэтому сейчас будем купаться под дождем. В общем, дождик закончился, ветер, правда, есть, но все вот так купаются, и там вообще черно, а над нами вроде получше. Но в целом я искупалась, мне классно, море теплое. Красиво. Блин, ну цвета такие, ой, отсюда вообще, вот это вид. Там вы вообще просто умрете. Да. Сейчас сперва надо прогуляться. Нагулять аппетита. Блин, ну это вообще шикарно. А, кстати, посмотри сюда. Вот этот угол вообще. Начался дождик. Мы гуляем тут по этому городку. Просто, ну вот просто, на каждом шагу. Ну вот смотрите на это. Ну это что такое вообще? И дождь такой сильный, оказывается, на камере вообще видно. Блин, дождь! Дождь! Мы идем по таким вот так. Ой, дерево защищает здесь, давайте пойдем. Офигеть! Просто! Мы еще успели покупаться. Охренеть! Да, слава богу, что мы успели покупаться. Сразу так посветлело еще. О, те Те ребята. Все-таки пора. Все-таки пора, да. Они там сидели просто с момента, как мы здесь были. В общем, мы хотели зайти в ресторанчик вон там и заказать паэлью на всех и просто еду поуже, вот как в детстве. Течет. Короче, мы хотели паэлью взять на 4. И они такие, у нас сейчас нет паэльи. Мы такие, а когда будет? В 7:30, это через 45 минут. Мы такие, окей, а сколько стоит паэлья? Они такие, 30 евро с человека. Такие, что? Дождь усиливается. Ёлки-палки. Можно было и не переодеваться из купальника, в принципе. Наконец-то мы отмучились с походами к ветеринару. Все у нас хорошо. Мы ждали целый час. У них там супер облава была какая-то. В плане того, что много людей. Еще у них новенькая там сидела девочка. В общем, мы, как обычно, моя ветеринарша, она супер такая скромная. И, в общем, ей было очень неприятно, что мы ждем ее целый час. И она хотела нам подарить вкусняшки, но они были с курицей. Мы такие, блин, Чарли на курицу аллергия. В итоге она подарила нам капли для глаз. Вот, сказала, вот в глаз. Она так скромно еще передала, вот типа, сори, что вот вы ждали. Вот, и выходим, а у нас дождь. Как показать-то? Так, вот у нас, наконец-то у нас дождь. Сейчас лил прям вообще сильный. Вот, периодически усиливается. Ой, это просто такое облегчение, это такой выдох, такой глоток свежего воздуха. Еще 25 градусов, просто
шикарно. Я не могу поверить, но это время настало. Наконец-то мы договорились с компанией, которая обслуживает наш дом и нашу квартиру, о том, что они заберут у нас диван. Да, у нас не получилось договориться, чтобы мы его типа выкинули, потому что мы хотели попробовать его продать. Это было самое важное, потому что мебель, которая была здесь, она включена у нас в контракт. Но это не их мебель. Вот в чем прикол. То есть они не несут ответственности за эту мебель, но они положили эту ответственность на нас до окончания срока действия контракта. Короче, получилась легкая путаница, но мы договорились. Мы сказали, что, пожалуйста, войдите в наше положение, типа, нам очень некомфортно жить, потому что это очень маленькая квартира, и диван занимает половину ливинг-рума, комнаты, да, потому что диван реально 3 метра в длину и 2 метра в ширину. В ширину комнаты всего 3 метра. А диван занимает, вот его самая длинная часть, 2 метра. Короче, вот этот диван. Он раньше стоял, когда мы заехали, вот здесь. То есть он занимал вот эту всю зону, вот эту. А вот здесь стоял телевизор. То есть телевизор занимал всю вот эту стену практически. Мы поставили тогда стол один сюда, а один вот на это место. И мы быстро поняли, что вот смотрите, даже сейчас, да, здесь вот есть еще свет, а вот этот угол супер темный. И мой стол стоял именно там. Я из-за этого очень сильно страдала, потому что мне было реально очень темно. Это сейчас еще лето, вот так светло, а обычно у нас вообще зимой здесь была тьма, просто тьма реально кромешная. В итоге, спустя 5 месяцев жизни здесь, мы догадались подвинуть диван сюда, так как мы днем, здесь на диване не существуем, в принципе, потому что днем мы телевизор не смотрим, мы просто сидим, работаем как бы. Надо эти 2 зоны, рабочую, которая была здесь, и зону отдыха, поменять местами. Вот что у нас получилось. То есть зона отдыха. И, соответственно, весь день у нас на нашей рабочей зоне солнце, как солнце, у нас не бывает солнца. У нас светло, и вообще, все как бы супер. И вот этот свет мы не включаем практически никогда теперь. Это нас очень радует, потому что он нас супер бесил всегда. И мы поняли одно неудобство. Во-первых, видно, да, что конец дивана, вот уже стена, там дверь в спальню. Диван занимает, практически все пространство. Во-первых, это тупо, а во-вторых, у нас вот здесь кондиционер, который дует вот так по стене вниз и прямо на диван. Это нам вообще не нравится, поэтому я подумала, здесь вот еще такая зона, как будто бы напрашивается, чтобы диван был здесь, понимаете, а телевизор вон там. Плюс еще там вот такая стена, которая выпирает. И вот эта вот полка с телевизором, она практически полностью маскируется вот за эту балку. И если сделать диван с этой стороны, и вот это все пространство будет пустое. Это был бы супер кайф. Мы сделали несколько фоточек, когда мы двигали все это здесь туда-сюда, и поняли, что это кайфовое место для дивана, а это кайфовое место для телевизора. И мы подумали, что нафига нам нужен такой огромный диван. Во-первых, он неудобный, как оказалось, хотя, когда мы сюда заехали, мы такие, боже мой, это же диван, который мы хотели. Вот с такими вот штучками, он еще вот тут вот выезжают вот эти штуки, короче, мы мечтали об огромном диване. Это все оказалось нам не нужно, неудобно, и мы очень долгое время искали, так мечтали о диване, который смог бы поместиться сюда, но при этом быть удобным, чтобы можно было на нем лежать, прилечь поспать. Я люблю на диване, например, иногда. И он должен вмещаться сюда. Что было очень сложно найти такой диван, но мы его нашли. Господи, я так рада. Это просто... мне казалось, что просто это никогда не решится, потому что мы списывались с этой компанией еще недели, наверное, 2 назад или что около того. Причем здесь все вот эта вот коммуникация, она вся очень медленная и долгая. Опять же, позвонили, спросили, когда мы можем, приехать забрать диван. Мы такие, завтра приезжайте. Они такие, это слишком быстро. Давайте, хотя бы послезавтра. Поэтому я супер рада, и мы сразу же пошли на сайт, сразу же заказали диван. Видение у нас есть, но как это все в реале будет, мы, естественно, пока не знаем. А вы уже узнаете буквально через секунду сейчас. Итак, финальный лук. 1, 2. Да, нам потребовалось еще 2, потому что на этой неделе диван, скорее всего, не приедет, но хотя бы забрали этот диван. И как раз пока мы заговорили про апдейты по квартире, расскажу про террасу. Короче, терраса у нас осталась неизменной, пустой. Мы немножечко сделали работу с вот этой стеной, то есть мы ее так хорошенько прикрепили, чтобы она не летала на ветру, стяжками, и мы ее порезали
То есть мы раньше ее просто так повесили зимой. И здесь, чтобы выходить на бассейн удобно было, мы порезали ее вот так вдоль, чтобы можно было открывать. Низ оставили так, и нам пофиг, в принципе. Немножко мы порезали еще вот этот кустик. Здесь у нас что? Я предприняла такие попытки скрыть вот эти мешки для трупов у нас под столом. Вообще я хотела бы еще, конечно, вот здесь вот натянуть такую резиночку и на резиночку какую-нибудь ткань, которая все это будет закрывать. Я не знаю. Возможно, я никогда не сделаю это. И, конечно же, я посадила помидоры. Я не знаю, не смейтесь надо мной, но меня вынудили. Не то чтобы вынудили, шучу, конечно. В общем, мама мне просто давно говорила, она у меня супер садовод, и она такая говорит: блин, у вас терраса, у вас все время тепло, ля-ля-ля, посади что-нибудь. Я подумала, блин, я люблю, типа, помидоры черри. И она такая: конечно, посади помидоры, за ними не нужен никакой практически уход. Ткнула, и они там сами растут по себе, поливаешь там иногда, и все. Ага, я долго сопротивлялась. Говорила, что я не хочу париться, мне вообще не до этого, нет времени. Короче, я столько с ними навозилась, столько с ними намучилась, чтобы вы понимали, я один раз ночью варила отвар из чеснока с перцем, настаивала еще его, чтобы их опрыскать, потому что на них поселились гусеницы, и они сожрали у меня вот большинство листочков. Они уже стоят здесь 3 месяца. Они уже, по сути, своей должны были плодоносить сейчас. Вот тут даже не намека вообще ни на что, ни на какие цветочки. Поэтому я на них просто забила полностью. Я их поливаю, когда они подсыхают. Будет, не будет, пофиг. Сдохнут, не сдохнут, тоже пофиг. Эти, собственно, баллоны вот я хранила, чтобы пересадить вот эти. И там еще сзади маленькие. Но мне теперь пофиг, поэтому надо, наверное, выкинуть баллоны. Вот этот вот дружочек, которого я сорвала где-то в апреле, наверное. И только сейчас он у меня буквально месяц назад дал корни и вот эти 2 маленьких побега. Это вот старый, собственно, лист. Там была целая ветка большая, но она вся сдохла. Я уже хотела выкидывать, но подумала, пофиг. Поставила стакан с водой, и где-то 3, наверное, месяца оно стояло. Вообще 0 эмоций. Когда вот потеплело, проклюнулось все, и я посадила в банку из-под протеина. В общем, это плющ, если что. Также мы здесь просто что-то моем. Вот остались следы от того, что я мыла коврик для спорта с содой. И мне до сих пор лень помыть здесь пол от этих разводов. По итогу я пришла к тому, что терраса в Барселоне — это полная бесполезная штука. Лучше бы гораздо иметь балкончик с хотя бы каким-нибудь видом, с любым вообще, даже на какие-нибудь развалины, не знаю, там страшные вот эти внутренние дворики барселонские. Лучше иметь балкон, чем вот такую террасу, потому что, во-первых, мы не видим мира, не видим ничего, мы видим только стены нашей террасы. Во-вторых, зимой слишком холодно, чтобы там проводить время. Зимой идут дожди постоянные, то есть у нас заливало террасу. Тупо иметь там какие-то ковры или мебель, или на зиму это надо все сворачивать, как-то убирать, прикрывать. А летом слишком жарко для того, чтобы там, опять же таки, проводить время. И все, а что остается? Что ты там сделаешь? Единственное, что можно сделать, это просто наставить туда кучу растений, чтобы ты такой смотрел, и у тебя, как в Японии, знаете, типа вид на сад. Но это слишком много растений, просто надо. У нас терраса 18 квадратных метров. Даже если половину там поставить, чтобы оно красиво было, композицию какую-то, все равно это будет довольно дорого. Плюс будет та же проблема стопудово, как и с помидорами. Помидоры еще большую часть вредителей отпугивают, потому что они, помидоры же вонючие, а на обычные растения, на другие, соответственно, будут слетаться все вредители, потому что это улица, это 1-й этаж, и у нас здесь еще растет вот этот куст, который больной, с которого всяко будет тоже все болячки переходить на мои растения. Мы хотели положить туда хотя бы ковер, для того, чтобы было поуютнее, чтобы можно было выходить туда делать спорт, потому что не прикольно, даже если ты кладешь спортивный коврик на вот эту вот плитку, все равно это как-то потому что плитка все равно всегда грязная, что пыли очень много на улице. Плюс туда у нас, естественно, могут какать птички, могут лететь всякие листочки, цветочки, тухляшочки. Плюс, конечно же, нам туда падают всякие вещи, которые дети бросают. У нас дом полный детей. У нас сверху часто прилетают какие-нибудь блокнотики, мячики, самолетики, ручки. Короче, полный набор. Я думаю, вы поняли, к чему я клоню, что терраса — это вообще бесполезная полная лажа. Все, поэтому терраса у нас пустая. Вот я это к чему. Все, пока.